Здравствуйте, меня зовут Буторина Мария Андреевна, я доктор-терапевт-пульмонолог. Хотела бы сегодня сказать несколько слов еще о кашле. Когда стоит прийти к доктору-пульмонологу? В принципе, к доктору-пульмонологу с кашлем вы можете прийти в любой момент, как только кашель появился. Не нужно ждать и пытаться заниматься самолечением. Сейчас, к сожалению, ситуация в стране не очень позитивная. Достаточно часто мы видим и гиперреактивные бронхиты, и пневмонии, и многие другие состояния, с которыми дома справиться крайне тяжело. И обычному обывателю даже с условием вседоступности интернета сделать это просто невозможно. Все лечение должно быть грамотно подобрано специалистом. Поэтому, если вас беспокоит кашель, и вы уже пробовали самолечение, которое не помогает, не спешите идти в аптеку и покупать новые лекарства, сходите к доктору-пульмонологу на прием, и доктор уже подберет конкретно для вас и по вашему состоянию терапию. Тем более, если вас беспокоят такие симптомы, как кровохарканье, гнойная мокрота, наличие лихорадки вместе с кашлем, здесь посещение доктора должно быть просто незамедлительным. Все больше и больше пациентов стало обращаться к пульмонологу с затяжным кашлем, который не проходит, он может быть влажным, может быть сухим, продуктивным, непродуктивным или малопродуктивным. Что же это такое? Сейчас все чаще и чаще мы видим гиперреактивные бронхиты. Это состояние, патологическое состояние, когда ваши бронхи начинают неадекватным образом реагировать на те раздражители, на которые бы ранее они не отреагировали совсем. Это может быть состояние после вирусной патологии, бактериальной патологии, ОРВИ и тому подобное. Гиперреакция бронхов, она бывает инфекционная и аллергическая. Можно сказать аллергическая и неаллергическая. Все, что мы говорим про неаллергическую гиперреакцию, это в основном все инфекционного генеза. Если мы говорим про аллергическую гиперреакцию, это, как правило, бронхиальная астма и подобные состояния. Диагностировать эти состояния и лечить эти состояния может лишь только доктор. Это может быть доктор-терапевт или доктор-пульмонолог. Самостоятельно дома продиагностировать и верно подобрать себе терапию просто невозможно.